Я не верю в институт брака. Любовь проходит. Да, значит, те люди, за которыми ты наблюдала, только вчера познакомились. Ты много встречал счастливых пар? Да, мои родители. Знаешь, чего я боюсь? Что мой брак не будет таким же, как у них. А я боюсь, что мой будет. Брак моих родителей затрещал по швам, как только мы с братом уехали. Они все время ругаются. Мои тоже ругаются. Ты же сказала, они счастливые. Эмоциональные. Истеричные. Честные. Бессердечные. Кто же тебя так? Не поняла. Кто так искорежил тебе мозги? Наверняка ты сильно обожглась, иначе бы не связалась с женатым. Ждешь, что он разведется ради тебя? Нет. Об этом и речи не было. К тому же мы в разных штатах живем. Тем лучше. Пустая трата жизни. Знаешь, кто точно тратит жизнь впустую? Ты, солдатик. Еще вчера стричься не умел, а сегодня нацепил форму и ощутил вдруг моральное превосходство над остальными. Хотя на самом деле просто рискуешь жизнью, чтобы папочка гордился тобой.